Эй, слышу, поднажираем. Как бы потом не вывернуло, блин, потом. Поднажираем. Пацаны, поднажираем. Поднажираем. Как бывает приятно на природе, на воздухе, в поляне, в огороде. Развести большой, большой костер. А шампур, шампур остер. Дать прогореть костру до углей. При этом дров, веток не жалей. Потом положить туда шашлычки. Положи их предварительно, их на угли. А как приятно пахнут шашлыки. От них улыбки обнажают круги. Как круто сдирать из шампура. Как хочется кричать. И чтоб только мастер может их сделать. Да еще так, чтоб не пригорели. Да еще так, чтоб не было хрустно. Да еще так, чтоб было и вкусно. Шашлычок и лучок на природе. А гости ждут, а гости ждут. Врет обман. А, это Макс загадал, понятно. Врет? Слишком сложно. Обманывает? Слушай, не лохнет тебя.